Что стучится к вам в жизнь? Ставь лайк, подписывайся, а я пока расскажу. Если вот так вот гуща рисуется на краюшке чашки, это обозначает хорошую прибыль. У вас идет новый источник заработка, новая работа. Особенно, кто сейчас в поиске работы находится или в поиске какого-то заработка, это к вам придет. Кстати, работа может быть связана с интернетом или на удаленке. Может быть, вас вообще куда-то пригласят в иностранную компанию. Через эту работу у вас появится новое окружение. Вы наконец-то выйдете из своих переживаний, потому что сейчас все, что связано с работой, финансами, доставляет много переживаний и кажется, что уже ничего не получится. Вы очень близко к сердцу все воспринимаете. Внешне вы этого не показываете, но внутри очень много страха и переживаний. Но вы выходите из этих переживаний. Пиши «принимаю», чтоб сбылось.